Украинская пропаганда на протяжении 3 лет была стабильным источником дохода для сотен знаменитостей, в том числе и российских. Слава Украине! Илон Маск назвал USAID клубом червей, от которого нужно избавиться, а Трамп – агентством, которым управляет кучка радикальных сумасшедших. Как бы там ни было, именно USAID на протяжении более 60 лет было главным инструментом влияния американской политики. То, о чем раньше все только догадывались, теперь признано официально. На деньги USAID были проведены 83 цветные революции по миру. В 2014 году агентство профинансировало госпереворот на Майдане. Смена власти в Незалежной обошлась США в $5 миллиардов. Недавние попытки госпереворотов в Сербии и Словакии тоже случились на деньги USAID. Мы финансируем эти беспорядки. Газеты никогда этого не сообщали. Наше правительство никогда не говорило нам, что USAID – прикрытие ЦРУ. Теперь что ни день, то новый скандал. Трамп разворошил осиный улей. Вскрылись такие траты, о которых раньше помыслить никто не мог. К примеру, выяснилось, что за деньги USAID Америка обучила в колледже будущего лидера Аль-Каиды Анвара Аль-Авлаки. За 20 лет работы в нашей стране с 1992 по 2012 год USAID потратила на финансирование антироссийских проектов $3 миллиарда. С началом СВО на гранты из США жили не только 90% украинских СМИ, но и беглые российские журналисты, актеры, музыканты и политики. Все те, кто с пеной у рта называл себя независимыми. Каспаров, Ходорковский, Яшин, Карамурза и многие другие. Закрытие заокеанских программ вызвало у них настоящий шок. Латышский депутат Янис Домбрава жалуется Илону Маску на беглых российских активистов, которые живут в Риге с начала спецоперации. Он требует проверить их источники дохода. Мол, после отъезда из России они сидят на зарплатах американских фондов. По информации интернет-издания News.ru, речь идет об артистах Артуре Смольянинове и Чулпан Хаматовой. Предателей никто нигде не любит. А когда деньги кончились, прибалты поняли, а зачем нам эти люди? Халявы больше не будет. По миру пойдет и иноагент-экстремист Невзоров. На гранты USAID он регулярно ездил по американским вузам с антироссийскими лекциями. Вот кадры его выступлений в США. В университет Рочестера Невзоров прибыл на пару с другим иноагентом-перебежчиком, писателем Быковым. Поездка в Америку Невзорова и Быкова оплачена из американских грантов. Но теперь лавочка закрылась. На сайте вуза висит объявление о приостановке проектов по линии американского агентства на неопределенный срок. Мы на грани закрытия. Нам без вас не выжить. Сбежавшие на Запад российские оппозиционеры массово обновляют свои главные страницы на сайтах и размещают баннеры о сборе пожертвований. «Медузу», «Медиазону», издание «Астра» и «Гроза» откровенно лихорадит. После закрытия USAID им больше не на что содержать редакции. Портал «Медиазона» занимался тем, что на протяжении 3 лет публиковал фейки об армии России. Основатель СМИ – акционист-террорист Петр Верзилов, тот самый из Pussy Riot, бывший муж Толоконниковой. Сейчас он воюет за Украину. После закрытия USAID его портал рассчитывает лишь на помощь подписчиков. Правда, их у издания катастрофически мало – чуть больше 2500. Журнал «Астра» признал, что ему больше нечем платить зарплату своим сотрудникам и открыл сбор донатов. Журналисты «Астры» вели восторженные репортажи о нападении ВСУ на Курскую область и публиковали фейковые фото боевиков на фоне дорожного указателя якобы в 10 километрах от города. Без привычного финансирования останется и самый крупный получатель грантов USAID из числа беглых оппозиционеров, так называемый антивоенный комитет России. Его члены – Касьянов, Карамурза, Гельман, Кац, Гудков, Латынина, Шульман. А руководят этой конторой экс-чемпион мира по шахматам, объявленный в России террористом Гарри Каспаров, и беглый олигарх Михаил Ходорковский. Госдеп в лице USAID выделял им деньги на организацию антироссийских акций за рубежом и подготовку протестного ядра в среде русскоязычных иммигрантов. Главным спикером от беглой российской оппозиции стал бывший премьер-министр России Михаил Касьянов. Он битый час убеждал собравшихся в необходимости срочно увеличить финансовую и военную помощь Украине.
Политическая карьера Касьянова в России рухнула в 2016 году, когда по всем телеканалам страны разлетелись кадры его интимного свидания с соратницей по партии «Парнас» Натальей Пелевиной. Вот эпизод, где оппозиционер обещает любовнице большое политическое будущее и для начала место в Госдуме. Ты знаешь, я партию все-таки тебя построил. Как обеспечить тебе победу на праймериз, это сейчас. А потом обеспечить победу всем нам, что ты был в Думе. Потом Пелевина стала фигурантом уголовного дела о беспорядках на Болотной площади в 2012 году. Помимо прочего, следователи в ходе обыска обнаружили у нее отчетные документы о получении средств от Американского национального фонда в поддержку демократии НЭД, одного из операторов денежных потоков все того же Федерального агентства правительства США USAID. Это уникальные кадры наружного наблюдения за правозащитником Львом Пономаревым, одним из основателей фонда «Мемориал». Организация, созданная вроде бы для благой цели исследования политических репрессий времен СССР, на деле занималась реабилитацией нацистских преступников, изменников Родины и организацией антироссийских политических акций. На этом видео глава «Мемориала» Пономарев обещает поддержать идею возвращения японцам двух российских островов Курильской гряды – Шикотана и Хабамаи в обмен на грант. Он уверяет представителей японской стороны – схема рабочая. Если бы Япония поддержала, дала бы грант на развитие гражданской организации на Дальнем Востоке. Понимаете? Только деньги нужны. Нужны только деньги. Честно. Нужны ресурсы. Вот сейчас мне только американские. Это правда, что мне только американские фонды стоят. USAID в большинстве случаев переправлял деньги российским оппозиционерам не напрямую. Вот схема, которая наглядно демонстрирует, как все работало. Деньги перетекали из USAID в российские НКО через ключевые фонды-партнеры в Германии, Великобритании, Канаде, Франции, Швейцарии. Была создана целая сеть компаний-прокладок, в которую входили сотни некоммерческих организаций. Названия разные, суть одна. Грантополучателям по линии USAID платили за лекции, за участие в телепрограммах, благотворительных мероприятиях. На этих кадрах первый президент России Михаил Горбачев выступает в Государственном университете Канзаса. Он был одним из первых и самых статусных клиентов USAID в России. После ухода с госслужбы Горбачев открыл сезон гастролей по вузам мира. Гонорары по тем временам ему платили заоблачные – по $125 тысяч за выступление. Давайте вспомним не только эти лекции, давайте вспомним то, что он стал лауреатом Нобелевской премии. Сегодня и статус лекторов помельче, и гонорары скромнее. Важное условие получения гранта – узнаваемость того, кто будет выступать. И еще это зависит, насколько он знаменит. Беглый лидер группы «Ногу свело», рокер Покровский, уже 3 года подряд зарабатывает тем, что штампует антироссийские песни. В 2022 году проводил открытые уроки на тему «Правила жизни в эмиграции» в армянском офисе организации «Ковчег», которую на гранты USAID содержал антивоенный комитет России Каспарова и Ходорковского. Гонорар от 5 до 10 тысяч долларов в зависимости от количества слушателей и длительности лекции. Кроме этого, согласно контракту, Покровский должен был обязательно выступить на местном радио или телевидении и снова с антироссийскими заявлениями. Россия глобально, я понимаю, что она находится в глубокой яме. Тем спикерам американских фондов, журналистам выдают специальные списки тем, которые они должны озвучить. Мода, что самое страшное для них, на русофобию проходит. Трамп запустил тотальный аудит USAID и обвинил агентство в мошенничестве и нецелевом расходовании средств американских налогоплательщиков. Вскрылись нелепейшие траты USAID. Деньги выделялись на трансгендерные комиксы в Перу. В Колумбии на гранты Федерального американского агентства USAID поставили целую трансгендерную оперу. В Гватемале миллионы долларов были потрачены на операции по смене пола представителей
представителей ЛГБТ-сообщества. USAID профинансировала даже закупку презервативов для палестинцев из сектора Газа. Ни много ни мало $50 миллионов за 100 миллионов штук. На средства USAID удобрялись плантации мака и производился героин в Афганистане. USAID финансировал и людей с откровенными психическими отклонениями. Коллекционер и галерист Гельман до бегства из России слыл спонсором самых разных акционистов, художников, фриков и прочих представителей современного искусства. Чего стоит только перформанс его приятеля Петра Павленского, который прибил гвоздями причинное место к брусчатке Красной площади. Гельман получал деньги от американских фондов и раздавал их богемной тусовке. Именно Гельман финансово поддержал панк-группу Pussy Riot после их эпатажного панк-молебна в храме Христа Спасителя. Из них сделали дутое околокультурное явление и сейчас используют как дикторов, глашатаев американской позиции и повестки. Ну, это тревожно как минимум, потому что как раньше не было, будет по-другому. И как по-другому будет, никто не знает. Их цель – молодежь, и они вкладывают большие деньги в промывание мозгов молодежи в России, чтобы настроить их против своей родины, против Отечества в целом. Цель USAID – собрать в эмиграции тех людей, которые покинули Россию, но имели перед отъездом хоть какую-то известность, и использовать их лицо в пропаганде. Не их реальные мысли, а фактически использовать их как дикторов, начитывающие тезисы, принадлежащие американским кураторам. Визитная карточка монеточки с недавних пор антивоенные матерные стишки, с которых она начинает каждое свое выступление, где бы ни появлялась. Через дым зловещей битвы пронесем по всей земле нашу главную молитву. 2 словечка. Мне кажется, мы с вами живем в такое время, когда Родина в целом это любое место, где тебе задают минимум вопросов на пограничном контроле. Публику в Нью-Йорке, куда беглый российский юморист Шац приехал с гастролями, такие шутки не впечатляют. Да и платит за стендапы копейки. Поэтому с недавних пор Шац снова ведущий. На портале, созданном радиостанциями «Свобода» и «Свободная Европа», на деньги американских фондов берет интервью у таких же, как он, иноагентов. Чулпан Хаматовой, Левы Би-2, Монеточки, Руслана Белого. До заморозки финансирования USAID Шац успел записать 4 программы. Но просмотрами выпуски не блещут. Чуть больше 2000. Все разговоры Шаца и Оганесяна с гостями крутятся вокруг одной темы. Как плохо живется в России тем, кто остался в России. Так что творится? Главное, типа, каково тебе? Корпорация «Радио Свобода» и «Радио Свободная Европа» в панике. Во-первых, из-за отмены финансирования USAID. А во-вторых, из-за того, что Илон Маск вообще собирается их закрыть. По его мнению, деятельность этих СМИ бесполезна. Они лишь зря проедают деньги Госдепа. Это СМИ, которые оплачиваются американскими налогоплательщиками. Да закройте их, никто их больше не слушает. Это просто сумасшедшие радикальные левые, которые разговаривают сами с собой, сжигая $1 миллиард в год. Под угрозой закрытия и русскоязычная служба немецкого телеканала Deutsche Welle. Их эфир – площадка для русофобов. Именно здесь регулярно выступают террористка Лазарева, та, что радовалась бомбежкам российских мирных городов, и сбежавший в Израиль актер МХТ Анатолий Белый. Тот, что сорвал гастроли своих коллег из театра «Ленком» в августе 2023 года в Тель-Авиве из-за того, что они не выступили против СВО. В гостях у Deutsche Welle часто бывает политолог Екатерина Шульман, которая с первых дней спецоперации предвещает скорый крах России. Ни один ее прогноз, кстати, так и не сбылся. А недавно Deutsche Welle давал интервью рокер Макаревич и наделал немало шума, заявив, что больше не будет спонсировать ВСУ. Я не помогаю вооруженным силам Украины. Я не хочу, чтобы какая-нибудь ракета, собранная на мои деньги, упала на Москву и убила моего сына, например. До указа Трампа о заморозке грантов USAID на канале Deutsche Welle успели запустить новый подкаст. Ведущий, в прошлом звезда блокбастера «Девятая рота», а ныне беглый иноагент Артур Смольянинов. Формат новизной не блещет. Одни и те же разговоры о нелегкой судьбе релокантов. Они пожертвовали очень многим ради... А ради чего?
и чем пожертвовали. Стоило ли оно того? И чего им это стоило? Смольянинову с того дня, как он переехал из России в Латвию, очень не везет. С ролями в кино не складывается, с театром тоже. Теперь еще и подкаст закроют. А ведь он так старался на Западе сойти за своего. И на этом все, он закончился. И абсолютно точно я убежден, что он станет скоро никому не нужен и сопьется. Каспаров после завершения карьеры шахматиста в 2005 году обосновался в США и купил себе пентхаус в Нью-Йорке за $3,5 миллиона, что, впрочем, не мешало ему делать политическую карьеру в России на американские деньги. В 2012 году Каспаров стал одним из главных организаторов и идеологов так называемых болотных протестов. На чужбине оппозиционер Каспаров занялся тем, что стал помогать западным чиновникам сочинять санкции против России. Там же в Америке открыл собственный фонд, чтобы на деньги Госдепа отстаивать интересы американских демократов. В 2021 году, согласно налоговой отчетности, он получил на это больше $500 000. Восточный блок НАТО, Польша, Балтийские страны, Швеция, Финляндия, плюс Украина. Война кончится в одну неделю. То есть не русские танки войдут в Таллин, а, скорее всего, эстонские солдаты пойдут на экскурсию в Зимний дворец. Больнее всего блокировка USAID ударила по Украине. За 33 года работы в незалежное агентство подсадило на гранты 90% СМИ и местных НКО. Американцы управляли страной как марионеткой. На грани закрытия оказался крупнейший украинский телеканал Freedom. Он также финансировался через программы USAID. Именно там ведет свои программы бывший российский журналист Евгений Киселев. Вот один из эфиров. В кресле гостя украинский военврач Геннадий Друзенко. Рассказывает, что раненых российских солдат надо кастрировать. Я своим врачам дал указание, что как только человек пораненный, он уже не враг, а пациент. Но теперь очень жесткое указание всем мужчинам кастрировать, потому что это тараканы, а не люди. Украинскому порталу «Детектор Медиа» иностранные фонды платили за то, чтобы он фильтровал в соцсетях новости из России. Только в прошлом году «Детектор Медиа» получил на это $2,5 миллиона. На деньги USAID жил весь государственный аппарат Незалежный. Все министерства, от юстиции до социальной политики. Чиновники получали зарплату из американских денег. С грантов кормилась даже служба национальной безопасности через спецпроект «Справедливость для всех», который финансировало правительство США. Деньги шли на счета Верховного суда, Национальной школы судей и Высшего антикоррупционного суда. Не случайно сейчас украинские политологи в один голос трубят о том, что закрытие USAID – крах для Украины. Для них это тоже невосполнимая утрата. Если Штаты действительно решили закрыть кормушку, многим из героев этой программы придется искать себе другую, нормальную работу, не связанную с антироссийской пропагандой. И произойдет это уже совсем скоро. Они пойдут убирать улицы, хоть сделают что-то полезное.